Вентиляционная машина, как я уже сказал, у нас приточно-вытяжная с роторным рекуператором. Давайте посмотрим поподробнее. Сейчас я покажу, что у нее внутри. Не, вот так. Все, и держим. Ну, компоновка у нас здесь, значит, стандартная. У нас приточные вытяжные фильтры, два маленьких роторных рекуператора и, соответственно, приточный и вытяжной вентилятор. Здесь у нас непосредственно секция, которая управляет всей этой историей, ну, то бишь мозги. И вот там у нас находится электрический догреватель воздуха. Он маломощный, потому что все-таки у нас основной напор идет на то, что у нас система с роторным рекуператором, она высокоэффективна с точки зрения энергопотребления.